привет, ребят! Сегодня я такая просыпаюсь и вижу, что под моей елочкой лежат подарки. Ребят, этот обзор меня уже сняла моя сестра на эту упаковочку, на этот сюрпризик. Ссылка на ее канал будет в описании. Кому интересно, переходите, смотрите. Там было очень интересно. Она рассказывала, кто это и так далее. Еще у нас есть вот такой губастик. Это тоже относится к каналу моей сестры. Ссылка на него, как всегда, будет в описании. Ну, ребятки, это уже мои подарочки. Это вот такой вот набор Master of Slime. Да, это там в наборе, мы потом рассмотрим получше. И еще мой подарок был Орео, и вот этот вот еще снеговик, ты нарисовал, и еще вот этот был. Да, вот. Ну, ребятки, мне вот этот вот прям ждала я. И еще на канале моей сестры был обзор, ну, на ней вот эти вот штучки были новые. Так что, ребятки, сразу же переходим к самому интересному. Это у нас вот такая вот пачечка Master of Slime. Ребят, начнем давайте с самого маленького. Это у нас Орео зимнее ассорти. Ну, там ничего интересного такого нету. Там внутри будет 2 упаковки с двойной начинкой. И, короче, оригинал и еще вот такая. Теперь приступаем к самому интересному, на мой взгляд. Так, и это у нас Master of Slime. Так, давайте его рассмотрим поближе. Набор для изготовления слаймов «Карнавал красок. Трио в Рио». Мни, растягивай и надувай. Тут у нас внутри 3 вида слайма в наборе. В наборе идут клей 3 штуки, активатор, перчатки, мерный стаканчик, краситель 3 штучки, контейнер для смешивания для хранения, деревянная палочка и трубочка. Вот так вот. Ну, тут описание, если положить слайм на стол, он раскроет и так далее. Ну, способ приготовления, это мы с вами знаем. И вот, в конце 70-х в Канаде стартовало детское шоу «Вы не можете делать этого на телевидении». Я не знаю, короче, на него облили слайм. Вот. Тут виды слайма в наборе. Слизь, жидкий слайм похож на желе, лизун, классический слайм от Лихтенштейна называются, флаффи, мягкий слайм с приятным ощущением текстуры. Короче, ребят, переходим к самому интересному, на мой взгляд, открыванию. Так, открываем слайм. Без ножниц не обойтись, конечно. Ой, ёлки-палки. Ой. Как я этого долго ждала, ребят. Я ждала, когда буду снимать видео для вас. Ну, тут у нас не запаковано, кстати. И раз, барабанный дробь. Вау! Офигеть! Ребят, смотрите, что я тут обнаружила. Тут у нас контейнер для смешивания. Так, там пищевые красители, короче. Тут у нас перчатки, 3 контейнера. Стаканчик для измерения. Так, тут у нас клей для слизи. Клей для слайма и клей для флаффи слайма. Ребят, тут я не обнаружила трубочка. Тут тоже трубочка есть, да, не переживайте. Все в силе, все, да, все тут, да. Кроме, ребятки, тут обещали в наборе 3 слайма готовых уже, но тут их нету. Активатор и инструкция. Давайте мы сейчас еще раз посмотрим, что нам должны были в наборе. Вот. 3 вида слайма в наборе. Ну типа сама сделай. Понятно. Я от этого не ждала. Ладно.
ребятки, вот так вот все выглядит. Инструкция, кстати. Инструкцию надо всегда читать. Я ее прочитала. Дальше. Так, перед использованием хорошо взболтать. 3 вида клея есть, активатор есть, 3 баночки есть, 3 красителя есть, стаканчик. Короче, все есть. Начинаем замешивать слаймик. Так, давайте я начну с вот такого вот слайма, оригинал слайма. Вот такого вот. Я сделаю оригинальный слайм перед применением. Хорошо, короче, тут написано хорошо взболтать. Так, взбалтываем. Так, меня тут подсказали, что надо использовать только розовый. Так что розовый будем мы использовать для изготовления этого слайма. Сейчас я мои ногти, им хана будет сейчас. Не надо мне помогать. О! Открыли тут краситель. Так, отмеряем. Начнем изготавливать слайм. Так, мы взяли вот эту, да? Слайм. Встряхиваем. Угу. Встряхнули, ребятки, мы его. Дальше берем емкость, которую мы будем изготавливать. И наливаем туда клей. Попробуем сейчас, как он пахнет. Воняет или нет? Кстати, ребят, пахнет вот этим вот. Какой-то фруктами или жвачкой, что ли. Ну, короче, тут с ароматизатором точно. Ой, он прозрачный. Я думала, что сейчас он там сбыва будет. Что такое? Все. Я думаю, что достаточно. А то, мало ли, я опять рукожоп лечить буду. Да. Я себе пока что... я знаю, что сейчас что-то не по плану пойдет. Я знаю. Так, вот такой вот прозрачный у нас типа будет слайм, да? Да. Так, открываем. Были там еще наборы. Вот такие наборы. Но я его не взяла, потому что может, он такой плохой будет. Ну, я же вам говорила. Там, ребят, капец. Ну, блин. Капец, у меня там этот упал туда. Ёлки-палки. У меня туда этот упал. Фу, блин. Фу, мою. Так, короче, я же вам говорила, что у меня опять сейчас что-то не по плану пойдет. Фу, какой он липкий, о-мою. Ой, ёлки-палки. Липучий такой. Так, добавляем краситель. Ой. Мощнула, конечно. Так, мешаем. Мизюкаем. Вау. Какой-то он слишком жидкий, да? На мой взгляд. У меня будет такой розовенький слайм, который пахнет фруктами какими-то. Да. Ребятки, я тщательно его перемешала. Теперь берем активатор. Да. У нас, ребята, я его хорошо перемешала. У нас прям стал розовеньким. Вот таким вот красивеньким. Дальше добавляем, отмеряем активатор. Понюхаем его. Ой, елки-палки. Фу. Тоже, кстати, чем-то пахнет. Так, сейчас отмерим. Я думала, что вот столько хватит, да? Я не знаю, просто как он будет загущаться. С тетраборатом обычным. О, сразу же пошла реакция. Хорошенечко мешаем. Блин, мне вот этой вот палочкой неудобно мешать, но так как я делаю слайм, оф слайм, прям мастер, там все должно быть от него, чтобы было в упаковке. А то это будет нечестно. Мешаем. Сейчас я добавлю больше еще загустителя. Так, вот столько. Уже так хорошо добавила. Так. Главное не переборщить. Это будет капец, если переборщить. Ребят, почему он не загущается?
Ну, не знаю, брать его? Не, я не хочу. Он пока не так сильно прикрепляется от стенок. Короче, добавляю еще, отмеряем целый вот столько отмерила. Добавляю. Это типа просто воды, что ли, или как, я не знаю. Вот, все, вот мой родимый, мой хороший. Все, вот, началось, ребята. Надо его брать в руки. Точно надо, да? Да, надо, ребятки, надо. Не хочу, надо. Просто капец. Так, сейчас я его в руки возьму. Так, сейчас будем брать в руки. Короче, он отошел с кисельных берегов. Я его сейчас буду доставать. Ребят, это думаете вы, что вот так вот легко все достать? Нет. Мой гад. Май. Просто, ребят, сейчас аккуратненько очистим. Мой, камера моя. Так. Капец просто, куда его... Ага, вот сюда пока положим. И берем в руки слаймик. Да не ходите туда-сюда. Туда-сюда ходит и ходит. Короче, мешаем в руках. Я не выдержала, как бы, ребятки. Да. Надо его собрать с моих рук. Так, достаем остаточки. Что там у нас еще осталось? По-моему, мне надо еще активатор, да? Да, но у меня руки уже грязные. Что не делать? Капец. Это капец. Такого я его взяла в руки. Зачем я его вообще, ребят, взяла в руки, спрашивается. И что вы мне ответите? Да. Да, теперь еще и эти ушли. Так. У меня еще хотя бы тут сестра была, но она тоже ушла. Так. Вот мой загуститель. Ладно, его возьму. Добавляем. Вот. Вот. Какой-то комочек мне удалось собрать. И с него уже будем собирать. С моих рук. Капец, ребят. Вам же не... да, видно. Так. Зря я его, конечно, взяла в руки. Зачем я его вообще взяла в руки? Надо было вот прям загустить хорошенечко. Но мне показалось, что там вот уже вот все. Это капец, это капец, это капец, это капец. Так. Ну, я пока вот так вот буду играть. У меня просто сейчас руки грязные, а под рукой даже никого нет. Сейчас я вот так вот очищу. Вот это я пока очистила. И сейчас я вам к вам вернусь. Вот мы домешали слайм. Ребят, мне его пришлось перезагустить. Ну вот, вы видите, что он рвется. И, ребят, я решила добавить туда клей. Ну, видите, он мне не нравится, он чуть-чуть тверденький. А мне он нужен, чтобы прям мягкий был. Я долго, минут 5 очищала каждую руку. Плюс еще баночка. Ну, где-то 15 минут потратила на него. Буду знать, что не как обычно этот аппарат. Мало добавил, все уже загустился. Да, слайм. Вот, мы для слайма использовали клей, так что его сейчас будем использовать для размягчения. Вот так вот. У меня он не сильно такой мягкий нужен. Ну, чтобы просто увеличить это. Помягчил. Вот. Ой, нет. Он липкий теперь. Хотя нет, нормальный. Он вот такой вот, тянущийся, все такое. Все идеально. Так вот сверкает. Так, хрустит. А сейчас мы посмотрим, как же он кликает. Ой, елки-палки.
прилип. Сейчас, подожди, он распадется. Короче, вот так вот он, ребят, кликает. Не очень хорошо. Но это все-таки оригинал слаймик, но он должен кликать нормально. Вот как-то не знаю. Так, он тянется в пленочку. Так, хрустит. И сейчас попробуем его розочку закрутить еще. И попробуем еще надуть пузырь. Пузырек, пузырчик, пузыречек, пузыречек. Так. Оп. Вот такая вот розочка. Вот так вот хрустит. Сейчас попробуем надуть пузырик. Пузырик, пузыречек. Так. Пододвигаем сюда. Все просто и легко. Сейчас попробуем надуть пузырик. Так. Наша трубочка для надувания. Ложим. И ожидание из реальности. Суровой реальности. Короче, он у меня не надулся. Стараться не надо. Короче, он у меня не надулся. Все. Очень-очень хорошо. Слайм мне нравится. Но на этом не все, ребята. Дальше мы будем готовить слайм флаффи. А его мы пока отложим и уберем в баночку его. Ёлки-палки, у меня же краситель тут был. Почему я его весь не налила? Вопрос. Ответ на него я не знаю. Короче, нету. Так, что у нас тут дальше по списку? Тут кто-то Орео переелся. Так, дальше, ребят, все для слайма. Ой, все для слайма, говорю. Клей для слизи, клей для флаффи слайма. Давайте первый сделаем клей для слизи. Больше тут, по-моему, мне кажется. Ну, давайте первый будем клей для флаффи слайма. Потому что, ну, флаффи слайм мне больше нравится, чем слизь. Кому тоже не нравится слизь, пишите в комментах. Вот. Будет у нас... Так. Тут у нас сестра моя, кстати, ссылочка на нее к нам будет в описании. Она говорит, что ей хочется, чтобы был слайм какого цвета? Зеленого. Ну, будем зеленого. Взбалтываем. Так, вот зеленый слайм. У меня даже все коробки в этом слайме, все руки, ё-моё. Так, какой же он приставучий. Слушайте, я туда больше буду добавлять этого. Так, где он, вот он. Было больно. Зеленый слайм, да? Ты же зеленый хотела? Да. Зеленый или желтый? Так, короче, вот зеленый. Вот клей. Фу, коробка так завоняла, прям завоняла. Фу, как-то рыбой тухлой, что ли. Фу, блин. Фу, как воняет. Потом понюхаешь. Так, взболтали, открыли. Не знаю, с какого он цвета. По-моему, это уже... О, да, ребят, это уже ПВА. Да, вот так вот добавляем. Добавили. Закрыли, отложили, посмотрели, вот так вот сделали, чтобы там у нас ничего не пролилось. У нас этот слайм будет зеленого цвета. Открываем. Так, хочу, чтобы прям ярко-ярко зеленого было. Вот, главное, чтобы не переборщить, чтобы потом глаза не резало. Вот так вот. И опять это тоже убираем. Так. Ребят, на мои лосины только что наклеился слайм. Капец. Ну, ничего, ребятки, сейчас мы это все... Кстати, ребят, слайм не теряется. Ребят, никогда не оставляйте без присмотра свои палочки. Тем более, если они у вас в слайме все. Капец, у меня миниатюры. А, вот, все, ребят. А, нет, еще. Сейчас, ребят, я отстираю, вам вернусь.
Палочка у нас уже туточки. Нехорошо, кстати, отмыли. Так, мешаем. Ой, елки-палки, какой он маленький будет, слушайте. Так, надо добавить еще клея для флаффи, слайма. Клей добавляем. Я люблю, кстати, флаффи слайм. Очень обожаю их прям. Один из моих любимых. Это флаффи. Так, мешаем. Я хотела, чтобы прям яркий был, но оказывается нет. Так что давайте... Не шуршите там, а. Давайте добавляем больше красителя. Зальем, короче, весь. Я залила весь краситель. Мешаем теперь. Мешаем. Так. Во время игры он еще размягчится. Как они меня бесят. Размягчится. Так, ребяточки. Дальше у нас активатор идет. Сейчас я рукава закатаю, чтобы не испачкаться. Активатор. Добавляем. Вот столько активатора. Давайте в инструкцию посмотрим, сколько там активатора надо. Так, перелейте активатор в контейнер для примеря. Понятно, тут у нас 18 миллилитров. Понятно. Тут у нас 18 миллилитров нужно, ребят. Ладно, добавляем. Мешаем. Это вам так кажется, что прям здесь. Алло! Тихо. Что такое? А что, он загустился прям, да? Прям так быстро, да? Она удалила. Так вообще-то в инструкции было написано 18 миллилитров. Я добавила 18 миллилитров. Так, если мой сейчас мой любимый флаффи слайм не получится, да? Да я эту инструкцию выкину. Больше никогда не возьму. Ну, я, правда, туда не 18 миллилитров добавила, а меньше. Ну, посмотрим. Он быстро загустился, кстати. Мешаем. Мизюкаем. Все мизюкаем. Так. Он мне опять не нравится. Флаффи не такой бывает. Он у меня перезагустился. Капец. Собираем остатки и сейчас будем его размягчать. Интересно, у меня когда-нибудь был слайм, который не надо размягчать? Нет, не был. У меня, когда я слайм даже делаю сама из обычного клея, не из набора, то у меня там приходится тоже размягчать, потому что, ребятки, я перезагущаю. Ну, иногда не надо бывает. Так. Так. Оп. Очищаем ложечку нашу. Капец, я думала, что сейчас очистится, но нет, прилип. Так, есть. И что я должна делать? Флаффи вообще не тянется. Капец. Должен быть, но это не кликает, потому что я, ребятки, переборщила с клей. Ой, с этим вот. Вы поняли, с чем загуститься. Добавляем. Добавили мы туда с вами клей. Я обычно размягчаю там зубной пастой, все такое, но раз сейчас у нас под рукой нету зубной пасты, будем размягчать клеем по старичке. Да. Кто не знал, я люблю слаймы, я их делаю, да.
Да-да. Он до сих пор такой же твердый. Так что, ребятки, да, не перебарщивайте с загустителем. Вообще-то по инструкции там было, это так, я не виновата. Так. Что-то какие-то у нас скучные, ребятки, с вами получаются слаймы. Ребят, я потом сейчас, когда его до конца размягчу, я добавлю туда добавки. А пока сейчас я хочу до конца его размягчить. Ага, у меня же закрытая такая, жму. Думаю, почему не выливается? Так. Давай. Там же есть теперь. Да. Это видео будет так, как и крутое, так и шумное, потому что у меня сестра мешает. Не ори. Не ори, не ори. Почему он такой? Рада, неси зубную пасту. Не вот тот, который фруктовый, а вот тот, который жемчуг. Который в моей комнате. Неси, давай. Неси, я тебе сказала. Так. Ура! Он не размягчается. Это фейл, ребят. Это фейл! Да не беги, Рада, видео некачественно получится. Ну, жемчуг, ребятки. Я уже вот его сколько лет использую. Всего лишь 6 месяцев. Все. Так. Так, давайте его чуть-чуть всего добавим. Там чуток от столечка. Оп. На. Так. И размешаем. Ой, по-моему, что-то у меня какое-то чувство. Сейчас капец. Нет, по-братски, я ж только чистила руки. По-братски, блин. Ребят, скажите им, я ж только что руки очистила. Ёлки-палки. Ёлки-палки, не ешь. Ну, ё-моё, я с вами больше не играю. Так нечестно. Куда ты пошла? Активатор добавь. Пошла она. Ай, блин. Куда? Она... сейчас камера упадет, Рада, поправи ее. Капец. Не так, вот выдвинь вперед. Ребят, капец. Добавляй. Ага, все. Подожди, это я не в смысле. Не в том смысле, что мне больше не понадобится. Я понимаю, что я хотела размягчить. Но, ребятки, вы видели, какую горошину я туда добавила. Это была маленькая. Капец. Я не хотела, чтобы у меня уже второй слайм подряд, блин, добавляет. Добавляй загуститель. Вот, все, думаю, хватит загустителя. Так, я сейчас камеру на стоп поставлю и вернусь к вам попозже.